надо мной судьба куражится. Мне еда все время кажется. Мне тепла и супа хочется. А в желудке голод корчится. Напустили люди в лес мороз. Заморозили и хвост и нос. Не видать удачи с молоду. Гибну с холоду и голоду. Есть хочу я, как бездомный пес. Как собака я совсем замерз. О, мешок. Интересно, а что в мешке? Одно из трех. Либо кабанчик, либо баранчик, либо собака. Как узнать? Провести обычный опыт. Пнуть этот мешок. Если пну, и он захрюкает, значит кабанчик. Если пну, и он забегает, бе-бе, баранчик. Оставлю. Но если пну, и он гавнет, тут пусть этот мешок другой дурак развязывает. Ой! Что значит ой? Мешок, почему ты сказал ой? Потому что больно было. Ну это понятно. Кому больно-то? Мне. Понятно, что не мне. Ты кто? Я Новый годик. А, Новый годик. Чё ты в мешке сидишь? Да мне зайцы посадили. Они всю ночь это в мешке носят. От одного стола до другой. Совсем меня закормили. Такая скука, такая тоска. Все время кормит и кормит. Вскоре я, по-моему, умру от обжорства. А я от голода. Один бы день пожить, как ты. Ну тогда меняться. Ты вылезай мой мешок, а я на свежий воздух. Кажется, сегодня действительно хороший день. А ну вылезай. Как бы зайцы не узнали, что это я, не унюхали бы меня, а? А ты на мою новогоднюю шапку надень. Заяц, Новый год. А что у тебя такие эти уши-то, как сказать, длинные? Это не уши, это завязочки. Я же праздник, Новый год. Мне все время рот до ушей, подписать вязочки пришить. Вот и мама и пришила. А что у тебя такие глаза, измени за выражение, косые? Потому что за новогодним столом всегда много пить приходится. Чего приходится? Пунши всякие. Я вообще-то кока-колу люблю. Ты пошевелись скорее. Есть мешок-то. У тебя там и пепси, и кок. И кока с колом. Теперь, Вок, слушай меня внимательно. Когда зайцы за тобой придут, они сначала тебе бить примутся. Это еще зачем? Ритуал у них такой, чтобы больше тебе еды поместилось. Нет, ну уж это лишнее. Я вообще-то все съем, и угощение, и хозяев, и гостей. Ну... Если надо бить, так пусть пью. Велика ли у зайцев сила? Все, Волк. Все, Волк. Замолчи, зайцы идут. Замолчи, да терпи. Вот он ваш Новый год в мешке. Благодетели мои. Молодец, рыжая. Сейчас он у нас будет все по горло. А мне? А ты будешь тоже под ногами мешаться, тоже получишь не меньше, чем он. Эй, мы так не договаривались, мою долю никому не отдавать. Ой, больно-то как? Кажется, это заяц не слаба. Перестаньте меня бить уже, а? Пора кормить. Надо этого нахала досыпать.
Нет уж. Мне с меня хватит. Где этот обман? Где Новый год? Где этот обманщик? Пусть он сам вашу березовую кашу ест. А кто еще? Как же тут оказался? По глупости. Он испугался зайцев и убежал. Значит, кормить меня никто не собирается? Кормить? Убить тебе мало. Спасибо тебе, лиса, на добром слове. Эх. Откуда это у тебя такая... это... шапка? Новый год дал поносить. Ты ничего странного не заметила этого Нового года? Ну, не знаю. Завязки у него были странные, как уши. А, и глаза еще вот такие вот, косые. А так ничего, Новый год как Новый год. Ой, стыд какой! Заяц лису обманул! Ты еще смеешься! Вот тебе вот! Ты че? Дерутся все, как зайцы! Тогда это... кто это смеется? Не я. Я знаю, кто это. Понял? Понял. Ловим его на счет три. Вот тебе раз. Вот тебе два. А вот тебе три. Попался, косоглазый. Как вы смеете вот так говорить с Новым годом? Ой, ой, с Новым годом. Молчи уж, а то как дам по ушам. Признавайся, заяц, куда он подарки подевал? Я не заяц, я великий волшебный Новый год. Захочу, превращусь в зайца. Захочу, медведя. Медведя? Давай, кум, накажем его за воронье. Сидим его, без суда и следствия. Погоди, лиса, ты думай логически. Зайца-то мы всегда съесть успеем, а вот медведя... Ну и что? Ну, я же лиса досыта сродов не ел. Как бы это, съем зайца с медведя, а сам стану вообще, как это, со слона. Как же это видно было, чтобы зайцы ростом со с медведей водились? Это бывает, только вы, лиса, не веришь. Ну почему ты нам не веришь? Он же заяц, он убежит. Не убежи.